точно не хочешь послушать мою новую песню? Симба, я люблю тяжелый рок, а не твои серенады. Ой, а что это там такое? Уходи, хищник, иначе я... Ай, Привет! Меня зовут Тигра, и я ужас из темного леса. Ты очень смелый кот, ты мне нравишься. Хочешь еще бороться? А меня Бентик зовут. Страшно. Кыш, нечего тут котят в лесу пугать. Ты идешь? да. Я с вами. Понятно? Понятно.